поговорим про перепелиный бизнес. С чего начинать и выгодно ли это. В общем, все подробно в этом видео. Давайте начнем с того, что если вам кто-то продал для старта перепел, вы решили вот бизнесом заняться и видите, перепелочки несут большие яйца. Видите, да, они отличаются. Вот. Видно, что это прям вот гиганты. Вот я беру обычное яйцо. Ну, видно, что значительно отличается. Так вот, чтобы вы знали, что с таких яиц не вылупится перепела никогда. Там 2 желтка будет. И почему это происходит? Почему получаются такие огромные яйца? Они еще больше бывают. Потому что перепелка старая. Вот куриные яйца молодых курочек должны весить 80 грамм. Когда вы видите там 120 грамм яйцо там с 2 желтками, вам рассказывают, что это породистые какие-то там. Нет, это просто старые куры. Вот. У них такое в старости начинается. Могут, наоборот, маленькие сильно, вообще маленькие нести. Как перепелиные. Могут, наоборот, очень огромные нести. Там им название дают богатырь, куриное яйцо, там еще там какой-то силач. Все это ерунда. Это пожилые курочки. Вот пожилые курочки считаются это уже от, ну, там 2,5 лет и выше. Перепелы уже больше года, которые вот, ну, не в счет 2 месяца, когда вот он вылупился с яйца, и 2 месяца он рос. Вот эти 2 месяца они не в счет. 12 месяцев, ну, в общем, 14 месяцев, все, эта перепелка уже будет считаться старой. Год она вам точно будет нести качественное яйцо. И оплодотворять они их будут нормально, то есть они будут со своей задачей хорошо справляться. Потом нужно перепел обновлять. Для старта вам хватит изначально 15-16 штук. На 15-16 штук должно быть 2 самца. И каждая перепелка несется там, может даже 2 яйца за день дать. Такое вот бывает. Вот, поэтому для старта вам много не нужно. Вам нужна клетка, ниппельные поилки, чтобы вот как видите, да, эти товарищи он пьют. И такая вот кормушка нужна вам, чтобы они сюда не гадили, чтобы кал там снизу собирался, на поддоне вы вытаскиваете и убираете из-под них. Приблизительно, значит, раз в 4 дня вы сможете закидывать яйца в инкубатор. То есть вы накопили яиц, 50 штук, там они полежали дня 4, и потом вы можете их в инкубатор забрасывать и уже размножать перепелу. Птенцы. За перепелочек, извиняюсь, сейчас закончу. Вот вы загрузили там 50 яиц, потом еще 5 дней собираете, еще загрузили 50 яиц в инкубатор. Но 5 дней они могут лежать при температуре 10 градусов, чтобы эмбрион не развивался. И потом вы закидываете их в инкубатор, вот это раз в 4, раз в 5 дней 50 яиц. И вы вот приблизительно вот такой вот инкубатор можете, вот я вот сейчас начал забивать, видите, да? У меня скоро вылупы будут. Вот такой вот инкубатор 200 яиц вы забьете буквально за 20 дней. При том, что у вас будет где-то в районе 16 перепел. Ну и вот у меня второй инкубатор. Сейчас акцент даю на перепел. Сейчас начинается сезон. Начинается сейчас тепло. Вот. И сейчас всем нужны перепелки, яички там. На инкубацию, в общем, яички, на покушать яички, вот и перепелки. Это такая бройлерная порода считается. Ну, не считается, а является. Они типа не самые огромные, они там до 400 грамм вырастают в массе. Но есть и по 700 грамм, и по килограмму весят перепелки, да, прикиньте, такие есть. Но я такой ерундой не занимаюсь, мне как бы перепелочки нужны на яйцо, чтобы их размножать, чтобы они размножались, давали много яичек и как бы перепелиные, в общем, яйца очень для салата, и вообще их есть, это полезно очень для организма. Вот такой вот брудер у меня. Вот перепелы подрастающие у меня здесь живут, как видите. Вот такими градусниками снабжаются, видите, не одна полка. То есть идут лампы накала обычные, экономные лампы,
дополнительный обогрев, вон видите, да, от теплого пола элемент используется. Градусники, очень легкие в управлении, всего две кнопки, то есть вы ставите максимальная температура и, вот максимальная температура и минимальная, то есть до 30 опускается, включается нагрев, доходит до 31,8, отключается. Ну, тут я везде разные выставляю, потому что я разные сюда птиц загружаю, в общем. Вот такой вот момент, значит, с птичками. У меня еще есть вот такой вот брудер. Это только вот с яйца вот вылупили все сюда, вот, чтобы они просохли, полежали, там раздуплились, встали, пришли в себя, в общем. Встали на лапки, начали гулять. Вот такой вот градусник идет, подключен к вот этому аппарату. То есть вот эта лампочка у меня накала всегда работает. Она отключается, когда доходит до нужной температуры, а это в постоянной основе работает. Но я сюда им иногда корм ставлю, водичку, чтобы они могли пить, есть, так как вот подрастающему поколению и среднему поколению, и маленькому поколению им нужно постоянное освещение, чтобы они постоянно кушали. Спали, кушали, вот постоянно им надо 7-8 раз, я не знаю, там покушать за, там, к примеру, за 3 часа. Ну, то есть у них должен быть постоянный свет, на постоянной основе. Если там где-то вы живете в областях таких вот, там, где могут выключать свет, или вообще его нету, или там, ну, какие-то перебои происходят. В конце видео, кстати, бонус вам покажу, очень интересный. Вам нужно будет иметь вот такое хотя бы оборудование. Это бесперебойник, который работает от розетки. К нему сзади подключен удлинитель. От удлинителя у вас работает оборудование. Вот. Когда отключается свет, у вас переключается все на аккумулятор. И от аккумулятора, вот видите, да, он заряжен на 100%. Показывает в сети напряжение и какое он выдает. То есть он еще выпрямляет энергию. Вот. Работать начинает все от аккумулятора. Как только дают свет, отключается от аккумулятора, оно само все автоматически делается, вам ничего щелкать не надо. Его можно вот так вообще выключить. Вот вы его так выключили, вот так вот вы его включили. Ну, не будем щелкать. Или ладно, покажу. Вот так вот вы его включили. И когда у вас аккумулятор там разрядился, дали свет, он его сам начинает заряжать. Все автоматически происходит. У меня еще такой есть, это более дорогой товарищ, потому что вот этот в районе $30, это $200. Ну, у этого внутри еще идет аккумулятор, а вот этот идет без аккумулятора. Но дело все в том, что этот, значит, 1000 Вт к нему можно подключать, он реально холодильники запускает, чистый синус. Этот так, чисто до 300 Вт, ну, и максимум там до 100 ампер. Аккумуляторов, а этот, ну вот вам таблица, 200 ампер можно. То есть вот таких вот, ну, где-то аккумулятора 4 можно подключить параллельно. То есть 12 вольт идет. Что это? Еще у меня есть видео, я показывал вам инвертора различные, кучу оборудования всякого. Весы надо такие вот вам иметь. Обязательно. В хозяйстве должны быть. Чтобы взвешивать вот этих всех товарищей. Они у меня, вот, как видите, кушают натуральную кукурузу, пшеницу, росу, ячмень. В общем, все дробленное. Тоже ниппельные поилки есть, но есть еще короткунчики с ними, которым нужно подливать сюда водичку, и они отсюда пьют. Они не достают до ниппелей. Надо повыше поднимать. Вот видите, тот достает. Чтобы они туда не гадили. Потому что они вылазят, спят, как, ну, любят птицы спать, как на ветке. Под потолок он, видите, идет. Чтобы они не залазили, наверх не гадили в ниппеля, нужно максимально вверх поднимать. Ну, шея у них длинная, они вытягиваются. Вот. Вот такие вам клетки нужно будет иметь. Вот такие поддоны здесь вот снизу идут, они сюда ходят в туалет. Вы раз-раз почистили, поставили назад. Ну, кстати, птичий кал очень дорогой на самом деле, он гораздо эффективней, чем коровий или даже свиной. Гораздо эффективнее. Это уже, блин, проверено. Я у себя уже выкладывал видео, как картошка классно растет, и там ничего не горит, никакой рак, все
Все четко. И вообще 16 тысяч тонн стоит. На секундочку. Вот. Таких товарищей тоже выгодно держать. Быстро растут. Правда, вот есть разные породы, которые через 8 месяцев дают яйцо. Это курицы. Курочки. Куры. Через 8 месяцев дают яйцо. Ну, вообще, в среднем, где-то 10-11 месяцев курам надо времени, чтобы они начали нести яички. Поэтому, ну, так скажу, что куриный бизнес, он выгоден для тех, у кого есть частный дом, доступ постоянно к траве, чтобы они травку могли щипать, там, яблоки им дать с огорода, там, той же картошки, ну, в общем, такое полезное им все давать, не покупать. В общем, если постоянно у них доступ будет к свету, к еде, они растут достаточно быстро. Вы не поверите, но вот это птички всего лишь 1,5 месяца. То есть они в середине января вылупились. Сейчас 1 марта у нас. Ну, через пару часов уже будет 2 марта. Сейчас ночь уже. В общем, то есть вам если вы хотите заниматься перепелками, вам понадобится просто вот клетка. Ну, вот такое вот оборудование. Кстати, про елочки. Ну, сейчас расскажу. Вот такое вот оборудование вам понадобится на 22 литра. Можете поменьше краник. Вот все вот так стекает, все по клеткам. И вниз, и вверх. Вот сюда идет, сюда. И эта клетка запитана. Вам по факту понадобится просто клетка, если вы хотите перепелочками заняться. Вот удобно поставил себе на улицу, они там себе ходят на землю, в туалет. И, в общем, что это так зависло? Ходят себе в туалет спокойненько, пьют водичку себе. И, в общем, им очень полезно давать клетчатку, тоже траву, тоже кабачки, тыквы. Они это обожают, и яйцо дают вообще, еще быстрее несутся. Ну, в общем, вам немного надо для старта на самом деле. Ну, инкубатор какой-то простенький купить. Вообще нужно альтернативное питание. Я сейчас в конце ролика вам покажу, что да как. Вернусь немножечко к елочкам. Вы можете параллельно еще, не теряя время, выращивать елочки. Как это делаю я. Вы видите, какие огромные. Просто, ну да, если вы еще будете заниматься профессионально бизнесом, всегда имейте вот такую штуку в хозяйстве, это огнетушитель. Видите уже, какие побеги пускают. В общем, выращивайте. Я уже у себя выкладывал на канале, как быстрее выращивать елки, что они любят. Ну, понятно, они кислую среду любят, но куриный навоз использую, перепелиный. Вот так обшикивайте надо елки, просто водичкой. Им, кстати, хватает света, вот такого вот. Обычная экономная лампочка, фольгу вовнутрь, все. От этого даже кабачки будут расти, тыквы. В общем, вот такие елочки вы выращиваете под обычным таким светом. Я их на улице не держал. Сейчас вот потеплеет, и я их на улицу уже отправлю. Они уже будут от Божьего света расти, так сказать. Вот, вы можете параллельно вот таким делом заниматься. И поверьте, сколько бы вы не выставили цену за елочку, у вас найдется, кто ее купит. Задавали вопрос мне, где тырсу брать. Вот такие вот подставки можете выготавливать, только рекомендую настоятельно дерево вам покупать, чтобы у вас были чеки официально, все на пилораме, чтобы у вас были чеки, чтобы к вам не было вопросов, как это делаю я. То есть у меня официально куплено дрова, в общем, там, ну, бруски всякие, там, пеньки. То есть у меня есть на все чеки, вы можете спокойненько себе взять пилой, пенек резать, такие подставки делать. Это отличный бизнес-идея. Вот.
От этого очень много, кстати, тырсы остается. И вы можете давать своим перепелочкам, курам, птичкам купаться в этом всем деле. Им очень это нравится. Я вам сегодня видео выкладывал, как они мылись тут. Помыли перья себе, все чистенькие. В общем, очень много тырса остается от таких вот изделий различных. Для чего же это изделие, спросите вы? Куда его? Да вот банально нарезать хлеб, в чашечку поставить. Оно, блин, приятное, природное, натуральное. Ну, в общем, не знаю как кто, но я от такого тащусь, это круто. Вот, ну, вернемся к елочкам. Я уже выкладывал у себя на канале видео, чтобы сейчас не утомлять вас много информации. Я выкладывал видео, как их быстро выращивать, они быстро растущими становятся. Вот. Можете переходить, ссылка будет в шапке профиля, посмотрите. Что касаемо птицы. Корм, да, это он еще выгоднее будет. Как видите, я им корм добавляю. Кто-то рассказывает, блин, дорого стоит. Да оно все сущие копейки стоит. Вот такая птичка, вот люди в наших краях торгуют, вот от 200 и выше гривен стоит. Вот такая вот птичка одна. Вы вырастили 50 штук, и вы уже вон десятку заработали налегке. Если у вас позволяет площадь, вы их можете тысячами выращивать. Вот реально за 19 дней, вот в таких вот двух инкубаторах, за 19 дней вы сможете вырастить до 300 птичек. То есть это уже с учетом того, что какая-то часть не вылупится из яичек, какая-то часть не выживет, и это нормально. Но если вы их пропоите, всем будете давать чиктоник, ну, различные положенные препараты, то будут все здоровые, и ну, не будет никаких ни болячек, ни рахитов, ни плазмозов. И никакой не будет угрозы, что может быть сальмонеллой и еще там, впрочем, какая-нибудь неприятная ерунда. То есть птицу надо всю пропаивать, это факт. Потом, вот в особенности вот такие вот цыпы, которым там не больше 3 недель, вот бегает маленький такой вот, ему от силы 2 недели. Вот этот маленький еще. Им нужно на ранних стадиях витамин очень много, чтобы они выживали. Все это стоит копейки, поверьте, этим выгодно заниматься, не слушайте скептиков. Если вон где-то приобрести себе землю в каких-то таких отбитых краях, где подальше вот от людей, вот, ну вот, чтобы спокойно этим заниматься, чтобы никто не ворнякал, мне надоели ваши куры, они рут целыми днями, эти птицы. В общем, чтобы никто не мешал. Вот если заниматься таким вот делом, вот вы представляете, блин, 2000 кур чисто по яйцу, на продажу вот яйцо. Хотя я так скажу вам, что яйцом торговать, просто чисто вот как в магазине, да, это, если вот рассмотреть этот бизнес-план, он невыгодный у нас, ну как, он выгодный, но вы будете там зарабатывать из 100% 35 чистой прибыли, 30-35. Учитывая то, что вам нужно будет постоянно покупать кукурузу, свой труд или нанимать человека. То есть выгодно это не когда у вас там 50 птичек бегает по двору, и вы там думаете, куда те яйца впарить. Это сложно очень. Это выгодно, но это очень геморройно, потому что если вот хочется яйцо вот чисто для потребления продавать, то вам нужно понять одну суть, что нужно от 1000 кур держать до 2000. О, тогда в год это 7 миллионов чистой прибыли. Да, спору нет. Ну, там не чистой прибыли, ну, плюс-минус, вы понимаете. А вот если на инкубационное яйцо, вы вдумайтесь, одно яйцо стоит на инкубацию породистое, да, вот допустим, вот такое вот фавероля, они же вырастают до 5 килограмм. Это мясо-яичная порода. Вот, покажу более взрослую, чтобы было понятно. Вот. Такое яичко стоит 20 гривен. Вот это у нас Ломон Браун. Где-то у нас тут шарится араукана. Голубые яйца. Тоже вот 20 гривен яйцо стоит. Представьте себе, за десяток 200 гривен. Вот это уже другая совсем тема. Вот выращивать породу именно
птицу вот держать на породу. Очень выгодная тема. Вот здесь причем хочу подметить, что вы лигорнов даже тут не увидите. Здесь лигорнов нет. Это все доминанты. Это огромные тоже увесистая порода. Огромные птицы будут, дают до 300 яиц. Вот лигорн, да, согласен, 360 яиц стабильно в год. Вот. Или брамы. Не брамы, а ломан браум. Вот такие вот несутся как лигорны. Не кусаются. Поэтому чисто там, кто-то там для мяса держит, вот таким вот занимается, это уже другой вопрос. Выгодно это, когда есть своя земля, вот чисто для мяса, когда там человек может много иметь ресурса, бесплатно, не покупая его, не платив за него деньги. Воду, да, тоже, да, надо птице дать. Со скважины тебе не нужно пока, слава богу, никому платить. А летом-то много надо им воды. И там что-то помыть, такое элементарно. Поэтому вообще, если вот хотите заняться куриным бизнесом, вы должны вдуматься в такой момент, что надо выращивать породу. Именно породу, потому что вот есть даже вот черная порода, вот китайская черная порода кур. У них черные глаза, черные ногти, черное перо, черная грива, то есть вот вообще гребешок черный. Полностью черная курица. Такое яичко стоит, чтобы не соврать, по-моему, 100 или 200 гривен. А вот саму, или 500 гривен яйцо, в общем, денег оно стоит прилично. Я не знаю, что в этой породе такого, если не учитывая просто красоту в эстетике, стиль, я не знаю, в чем прикол таких дорогих яиц. Там я понимаю, почему, ладно, фавероли, там могут рауканы стоить. Там необычный цвет яиц у раукан голубые. А фавероли это мясо яичная порода. И причем, что рауканы еще, помимо всего тоже как бы мясо яичная порода. А эти китайская порода, они вообще дрищавые, такие тоже спортсменки, птички. Поэтому я вам вот что скажу. Надо много разной породы выращивать, если вы хотите этим заниматься, чтобы у вас не было никаких дефицитов. Пишите, друзья, свои комментарии, если у вас есть какие-то вопросы. Для такого огромного хозяйства вам понадобятся вот такие солнечные панели. На всякий случай жизни. И вообще это дополнительное питание бесплатное. У меня есть на канале подробное видео, что сколько тянет, что сколько дает, как все работает, какие оборудования, что сколько стоит. Различные варианты, дешевые, дорогие. Вот. В общем, выручают, когда нет электричества, чтобы никто не замерз, чтобы было освещение, и ко всему этому экономия по электроэнергии. Вот заряд аккумуляторов осуществляется. 2,9 ампера. Оно понижается. Если дать сильную нагрузку, то тут будет 10 ампер, 15 ампер. На заряд будет идти и вообще для потребления электричества. Вот нарисовано, куда что подключать. Сюда надо инвертор подключать, но у меня инвертор в другом помещении стоит вместе с аккумуляторами. Вот это аккумуляторы идут сюда, в солнечную панель подходит. Сейчас вам дальше покажу, что да как. Вот. А вольт 51,7 сейчас панель выдает. Это на заряд 14,2. Вот тут 2 автомата, 4 вернее автомата защиты идут, но 2 на аккумулятор, 2 на солнечную панель. Сюда можно, кстати, USB подключать. А 2 телефона заряжаться. Вот все параметры. Вот так заряжаются 2 аккумулятора. Вот инвертор идет сюда. Значит, от аккумулятора идет провода на инвертор, а это от контроллера. И они параллельно друг к другу подключены. Вот, и у меня запитано освещение и в доме, и в сарае. И вообще все заряжается, все функционирует. Но таких аккумуляторов у меня больше. Вот, то там гибридные еще станции идут. Таких вот у меня десяток.
И там вы видели 2 еще другой фирмы и бошевских. В общем, подпишитесь ко мне на канал, у меня вы увидите много полезной информации по такой теме.